Я вітаю глядачів телеканалу Рада в ефірі. Програма позиція. Гості нашої студії Тетяна Бехтеєва, народний депутат України. Я вас вітаю в нашій студії сьогодні. Зрештою говорити ми будемо про речі складні, проблематичні і досить актуальні. На жаль, актуальні для України. Боротьба з раком це проблема загально світового масштабу. І в Україні це питання набирає останнім часом досить великої ваги і актуальності. На жаль. Да, спасибо огромное, очень благодарна за приглашение, за действительно освещение. Это очень важная, актуальная и очень сложная тема для Украины. Это борьба с раком, и это проходит накануне Всемирного дня борьбы с раком. Еще с 2005 года Всемирная организация здравоохранения определила 4 февраля Всемирным днем борьбы с раком. А с 2008 года каждый год идет под девизом. Если смотреть по годам, то, конечно же, тематика девизов очень и очень глубокая и понимать о том, что каждый год предназначен во всем мире именно борьбы с раком имеет свой девиз очень важно и были года когда это было о профилактике именно детского рака и говорилось об вреде ультрафиолетового облучения для детей был год когда был предназначен именно правильному питанию здоровому образу жизни был год когда был посвящен именно непосредственно канцерогенным факторам которые приводят краку, это, конечно же, и радиоактивные, и химические вещества. И если говорить о 2015 году, то этот год идет под девизом «Нас это тоже касается». Бесспорно, что сегодня мы будем говорить при возможности о цифрах, о фактах, будем говорить о профилактике. Я хочу это сказать сегодня, чтобы это было понятно, вот как со стороны, с точки зрения врача, который ну, как бы, более понимает, что такое это заболевание и как можно его предусмотреть. И я не могу сегодня не сказать о крайне тяжелой ситуации, которая есть в нашей стране. Это сегодня сложная и ненужная война. Гибнут люди, гибнут дети. Только по статистике на 31 января более 7 тысяч погибших только среди на 1 31 декабря, среди погибших 60 детей. И сегодня статистика уже, это достоверные цифры, почти 2 миллиона переселенцев. И, конечно же, среди людей, которые сегодня вынуждены покинуть свой дом, покинуть свое место, есть люди, которые тоже страдают раком. Для них это особая сложная ситуация. Если говорить о общей статистике, то она... Очень огромнее 1 мільйон українців сьогодні офіційно стоять на учуті з раком. і лише це лише ми зараз кажемо про тих людей, які вже отримали прийшли діагностики да. і мають і знають, що у них сьогодні хворі на рак. Але ще стільки людей практично навіть і не підозрюють, що вони мають таке страшне захворювання, оскільки з діагностикою у нас також проблеми. Да, ви очень І Тут же експерти говорять о том, що ця цифра 1 мільйон українців. страдающих раком, это недостоверная цифра. Если глубоко провести профосмотры, то количество будет, возможно, даже и увеличено в два раза. И к этой статистике, конечно же, невозможно не сказать о том, что 160 тысяч ежегодно украинцы выявляются новым заболеванием раком. И о смертности тоже, к сожалению, очень печально. Это огромная цифра, 100 тысяч мы теряем от именно рака. Занимает второе место после сердечно-сосудистых заболеваний. В варианте людей, которые выявлены рак, сколько от смертность в варианте высокой? И очень высокие из 160 выявленных в год 100 100 тысяч умирает и для украинцев это очень показательно что каждый mm -hmm. четвертый мужчина Заболіває раком. і кожна п'ята жінка заболіває раком. Ми ще раз повторяю, займаємо второї місце в Європі. Практично, в чому проблема? Вся в Україні, чому така висока смертність серед тих, хто хворіє на рак, напевно, тому що досить на пізних стадіях ми виявляємо цю хворобу, і немає ранньої діагностики. Ну, от яким чином Україні перейти поріг? От щоб ми могли виявити на ранніх, адже і лікувати? Досить набагато простіше людину, і людина може полноценно продовжувати життя. Да, вы очень правы. То, что мы выявляем, к сожалению, этот миллион стоящих официально на учете. Мы имеем 85% это третья, четвертая стадия. И я хочу сказать о том, что в первой стадии при ранней диагностике, при раннем выявлении рака, он практически на 100% mm -hmm. можно сказать, будет излечим, когда будет правильное лечение. Вторая стадия это тоже хорошо лечит. Лечиться, и человек может быть э, здоров практически, практически. А что касается третьей стадии, то тут уже, конечно, ну, комплексное лечение. Оно включает не только оперативное, оно обязательно и облучение. Что, конечно же, при сопутствующих заболеваниях иногда тоже это является именно плохим показателем для продолжительности жизни. А четвертая стадия – это самая сложная, и она действительно не излечимо. Наши граждане, они, в общем-то, привыкли к тому, чтобы в основном идти в больницу только когда очень плохо. И я с этим очень часто встречаюсь и, к сожалению, даже среди медицинских работников, когда выявляется вот и до конца до конца очень важно проходить профосмотры, рекомендуемое и правильное отношение к своему здоровью, грамотное отношение – это один раз, два раза в году обязательно пройти профосмотр. Есть банальные исследования, которые не займут много времени, но если у врача появляется подозрение и врач назначает более детальное обследование, на сегодняшний день высока очень диагностика рака во всем мире и в том числе для нашей страны. Это тоже сегодня доступно. Это онкомаркеры. И есть именно нозологии, в которых онкомаркер практически 90 99% дает ответ: есть или нет. И э, в том же числе... Это даже тогда, когда практически его выявить не маркеры уже может дать ответ. Да, да, да. И э, тут вот именно эта категория наиболее частых заболеваний среди мужчин, э, то, что я уже произнесла, это раки предстательной железы, а для женщин это рак молочной железы. И вот именно онкомаркеры, они от 80 до 95% угу. дают э, однозначный диагноз. Поэтому очень важно, чтобы был профосмотр, очень важно при каждом проявлении, вот, ну, как бы, в большем количестве случаев считается, что на первых стадиях рак действительно не имеет боли, и вот именно это и приводит к тому, что человек тянет с тем, чтобы идти и обратиться и к врачу. В практически дает организм. Да, но все равно проявляются угу. некоторые признаки, которые являются всегда подозрительными для врача, характерными для начальной стадии. Я еще раз говорю о том, что, к сожалению, за 24 года мы имеем очень слабую систему здравоохранения, но э, не забывать о том, что есть профосмотры, о том, что нужно идти к врачу, и врач должен два раза в году сделать профосмотр, который будет угу. очень важен. Практично то, что ховается от каждого из нас, и мы не чувствуем боли, мы не видим каких-то изменений в своем организме. Самые проф-огляды, которые проводят дети при лекарнях можно может выявить и уже Дати відповідь на ті питання, які нас можливо потім і призведуть до лікування. Але якщо так. говорити про причини і ризики, от ви, як лікар, ви довгий тривалий час займалися і в парламентському комітеті очолювали парламентський комітет з питань охорони здоров'я. Вам як нікому зрозуміло, в принципі, от як це все відбувається на загальнодержавному рівні? Як це все можна виявити? Чи робилось коли-небудь таке дослідження в напрямку того? Что в Украине приводит производите до раку, от риски, какие риски можете спрочинить за такого заболевание? Да, так, конечно, Людмила, я Не только работала как депутат в парламентском комитете, я много лет руководила самой большой больницей трехтысячным коллективом, и, конечно же, моя руководящая роль, она всегда сводилась к тому, что нужно при вот ну каждом заболевании нужно понимать, от чего оно может быть, и я Баллотировалась в 98 году э, в депутаты областного Донецкого совета. Вот и у меня был город Ждановка, и я там очень даже победила. И основным вот ну, такой моей работой, которая была предвыборной, потом э, это э, работа в своем округе, то, что я сделала обширный профосмотр. Я тысячу человек взяла на осмотр только за, на щитовидную железу. Это были выездные УЗИ-аппараты. Вот, и потом статистика показала, что из тысячу обследованных щитовидной железы 800 уже были взяты на учет. И 60 были немедленно прооперированы. И именно, именно это была категория, которая были переселенцами из зоны Чернобыльской атомной станции. Поэтому конечно же, факторы заболевания однозначно есть. Они сегодня, фактор Чернобыля да, на... однозначно он сработал. Именно на щитовидную железу, вот даже при такой статистике, которая сказала, что я сама как врач это проводила. Вот. Бесспорно, что это и нерациональное, неправильное питание, нездоровый образ жизни. И одним из самых таких самых важных факторов и для Украины, и для всех, Онкобольных, конечно же, является и табакокурение. И если мы говорим о том что 1 миллион больных сегодня раком то 9 миллионов сегодня у нас курят и злостные курильщики э, в этом плане я хочу сказать что тоже был подготовлен да, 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 очень большой это и рак прежде всего желудка желудочно-кишечного тракта и рак легких и даже по статистике уже давно ученые наблюдают что если мы мама э, курит и она беременная, то вероятность э, заболевания последующим у ребенка именно рака э, желудочно-кишечного э, тракта очень и очень велика. Поэтому этот фактор, он является одним из таких злостных, важных, и мы об этом не должны забывать и вести борьбу, ну такую, которую, в общем-то, мы сделали в 2012 году. Это серьезный законопроект. Мы последовательно готовились. У нас было 12 миллионов курящих, сегодня это 9 миллионов. И самым главным, что это ну, законопроект мой и моих коллег, что мы смогли, чтобы он прошел в Раде, чтобы он был подписан. Вот. И то, что он вступил в силу с 1 января 2013 года Украина ходила топ стран, которые злостные по табакокурению, и э, это сегодня, э, э, ну, этот, э, классификация уже по Украине не касается, мы уже не входим. То есть за нам удалось Да, на мы запретили навіть. курить во всех общественных местах, это сегодня работает в нашей стране. Я э, вижу тоже, заходя в, в столовые, в общественные места вижу, что сюда полыто и и вот, и придерживается администрация, потому что это накладывается административными штрафами, и даже не маленькими, и тысячу гривен, и десять тысяч гривен, то есть это очень важная работа, которую, в общем-то, я смогла сделать со своими коллегами, и считаю, что это должно принести значительный результат. фактор досить вагомый, но если мы уже заговорили про то, что может привести до зафоривания на рак, то есть от риска, с которыми Чи є регіональні якісь особливості взагалі по Україні? Чи знаємо ми про це? Який більш регіон і чому саме там люди ризикують захворіти на рак? Да, конечно же, есть. Эта статистика по нашей стране показывает о том, что регионы, где наиболее худшая экологическая ситуация, они действительно имеют намного больше роста онкозаболеваний, чем в других регионах. Это Кировоградская, это Житомирская, это Киевская область, это Донецкая область, это Луганская область по сравнению с другими регионами. Поэтому, бесспорно, что региональная особенность, там, где э, экологический фактор есть злостным и наиболее таким важным это тоже есть То промышленные регионы, да, индустриальные регионы. Да, индустриальные, промышленные регионы это все сегодня действительно показатель угу. о том, что в этих регионах значительно больше, даже в несколько раз превышает, чем в других регионах, где, ну, допустим, Закарпатье, Прикарпатская области где более лучшая экология. Зрозуміло, ми говорячи навіть про таку тему, на рак ми згадали, що в Україні складна ситуація, але все-таки в контексті раку ми маємо говорити про державні програми, про фінансові зобов'язання держави боротися з, з раком. Що на 2015 рік на що можемо розраховувати, як ведеться взагалі боротьба з раком, зважаючи на державні зусилля? Ну во-первых, я хочу відмітити, що весь бюджет. здравоохранения на 2015 год он вообще нереальный. Он, ну, бюджет это, я, я не понимаю, какое количество сегодня людей можно быть пролечено по государственной программе онкобольных. Если эта сумма составляла в прошлом году 530, 80, 86. Да, 586 миллионов гривен, то на этот год эта цифра остается та же. Это нереально сегодня охватить стопроцентным количеством больных. Понятно, что это будет где-то с учетом роста долларов. Я хочу отметить, что все онкопрепараты, они все импортного производства, и многие из них являются оригинальными. То есть они выпускаются только ничего. в стране, да, которая выпускает этот препарат. В основном это Америка, Израиль, Швейцария, и они действительно эффективно работающие. Бесспорно, что из курса 8, на сегодняшний день уже больше 20. это значит большее количество людей, наибольшее количество не получит. И из этого бюджета также э, очень сложно говорить и о детской онкологии, которая тоже сегодня э, цифра оставлена на уровне 2014 года. У нас пять с половиной тысяч детей стоят тоже на учете по онкобольным. І к сожалению, кожен год ми виявляємо тисячу діток онкологическими онкологічними заболіваннями. Притом досить для малесенькі діти потрапляють практично одразу після народження, виявляють рак, тобто дійсно проблема складна, і і, і, і такі случаї є да. Тетяна Дмитрівна. От ви дійсно досить довгий час займаєтеся системою охорони здоров'я в контексті правових напрацювань і практичної діяльності. Як ви бачите взагалі вихід із ситуації саме в контексті боротьби з раком в Україні, як має бути? Ти побудована боротьба, зважаючи на те, що е, з, йде зараз реформа системи охорони здоров'я, концепцію як це вкладається, адже вартісне, досить лікування, не всім е, ну не підйомне для практично більшості українців. Як має бути взагалі вибудована ця система боротьби з раком сьогодні в Україні? Ну, о реформе, наверное, это вообще отдельная должна быть тема, потому что реформа, которая была начана, она да, имела и положительные, и отрицательные стороны, так как и должно быть. И сегодня мы не видим шаги о том, что, что нужно продолжить, что нужно сделать. Я, ну, практически вообще Министерство здравоохранения дает только интервью, отвечает на вопросы, которые им задают, а непосредственно такой работой они mm -hmm. не занимаются есть государственные программы которые еще не приняты в том числе и эта программа есть сегодня у нас действительно очень сложные вопросы по лечению препаратами это тоже сегодня ну в общем то проблема не решается нужно как бы было пересмотреть этот бюджет нужно настойчиво было требовать чтобы он больные учитывая что у нас кроме бесплатной медицины которая озвучивается, в 49-й статье Конституции, в общем-то, другой медицины и платной ничего нет. То есть у нас нет страхового полиса, который являлся бы дополнительным источником финансирования отрасли уже лечения наших пациентов. Сегодня полностью тишина, как будто у нас все очень хорошо мы сегодня ну, в два раза э, теряем по э, заболеваемости людей, чем рождаются, это тяжелый демографический кризис и э, бесспорно, что сегодня ну, позиция всего правительства почему-то отмалчиваться по вопросам э, именно медицинского обеспечения, то сегодня полностью каждый человек, имея только то, что у него есть в кармане, он может сегодня обеспечить сегодня лечение. А вот раздражавление в и... закладов охраны здоровья и взагалі от перехід на самоокупність. Будет... настолько... Да. От это было бы было очень правильно и если да действительно озвучивают это что мы к этому идем то это очень легко и просто есть просто 33 приказ Министерства здравоохранения и уже новый работающий министр может его отменить и он даст возможность каждой больнице самостоятельно распределять финансы и штатное расписание поэтому это бы было бы очень и очень правильным и полностью децентрализованным Просто одно предложение. Мы в 2007 году децентрализовали программу лечения сахарного диабета. Mm -hmm. Если министерство покупало инсулин и передавало, согласно, ну, в кавычках называемых, заявок по регионам, то очень часто этот инсулин был не, не того у производителя, который нужен, не того качества, не срок годности истекшие. Министерство должно здравоохранения заниматься э, стандартами лечениями, контролем, организационно-методической работой, пропагандой здорового образа жизни. А в каждом регионе с учетом структуры индивидуальной заболеваемости, региональной, уже будут решать, какой инсулин купить, сколько нужно он как препаратов, э, именно какого наименования. Это было бы правильно. То -то в рамках медицинских да, да, нужно. Да, Нужна только децентрализация наших государственных mm -hmm. средств. И если сегодня говорят, что массовая коррупция, да, она была, и сегодня ее никто не может победить, то именно децентрализация, когда в регионе будет закупаться, там будет контроль, там есть все власти контролирующие, все правоохранительные органы, которые и есть медицинская общественность, которая никогда не позволит, я уверена, уже сегодня такое уже время у нас, что не позволит купить то, что не нужно. Поэтому полностью отстранить министерство от закупок государственных, потому что они 24 часа только этим заняты, а заняться действительно реформой медицинской, заняться пропагандой здорового образа жизни и, конечно же, непосредственно той работой, которая является для министерства функционально очень важна. Я хочу сказать по сегодняшней теме о том, что, чтобы наши зрители кто нас сегодня смотрит чтобы знали что первое очень важно всемирный день борьбы с раком очень важно чтобы каждый проходил профосмотр чтобы профосмотр был один желательно два раза но хотя бы один раз в год второе чтобы каждый знал что рак излечим и третий пункт это что рак не приговор что люди с онкологическим заболеванием, если это ранняя стадия, первая, вторая стадия, они живут очень и очень долго, поэтому мы должны это помнить и всячески правильно и культурно относиться. Дякую вам за участие в нашей программе и варто ще не завершено, лише Єдине сказати, що гасло цього року, борьбы с з раком це нас також стосується, да. тобто кожен повинен розуміти, що якість його життя, і да. взагалі, як він проживає. Своє життя залежить від кожного з нас. Отож, профілактика і профогляди огляди не забувати про да. це. Тетя іскрені желаю всім здоров'я угу. і міра. Тетяна Бехтеєва, народний депутат України, була гостем нашої студії, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського. До побачення.